Пошла вот у нас установочка нового бензонасосика. Я его почему-то карбюратором, правда, называю иногда. Но это для вас специально, чтобы вы гуглили, смотрели, разбирались тоже потихонечку вместе с нами с процессом. Ну что, встал? Прокладочка, проставочка. Все, сейчас этими прижмем гаечками. Что не так? Что-то не так, ага. А ты посмотри его с тем, по толщине он там может. Подожди.